Здравствуйте, с вами Влад и новый авторский рассказ моего канала «Истории из шкатулки». Опять грязь развела. «Юль, сколько можно говорить?» Недовольно крикнула начальница, вошедшая, чтобы проверить, как дела в ее цветочном салоне. Флорист опустила глаза и увидела один маленький листочек, упавший, видимо, с недавно собранного букета. Грязь, конечно, невеликая, но Клавдии Андреевне достаточно было этого, чтобы придраться. К тому же получить некоторую выгоду. «Я смотрю, с тобой разговаривать бесполезно. Рублем надо бить. Сегодня полсмены, считай, отработала бесплатно за это. И не обижайся. Порядок на точке нужно соблюдать». «Понятно», — вздохнула девушка, для которой лишение даже самой малой части зарплаты было серьезным ударом. Но спорить, как она знала, бесполезно. Впрочем, соглашаться тоже. Ее безропотность, казалось, только раззадорила начальницу. «И что тут нормального? К нам люди ходят за красотой. У нас всегда должно быть чисто, празднично. А у тебя что?» «Ну, покупатели не жалуются», — подбирая листок и выкидывая его, ответила Юля. Действительно, жалоб не было. Наоборот, ее нахваливали. Точнее, ее букеты, считая их настоящим произведением искусства. Юля умела, любила иметь дело с цветами. Потому, когда Клавдия Андреевна взяла ее работать флористом, она была рада. Это уже потом выяснилось, что начальница и сама по себе женщина недобрая, так еще и Юлю за что-то не взлюбила. Придиралась, казалось, к каждой мелочи, штрафовала, ругала. Это было непонятно, ведь действительно жалоб не было, а работала она с большим удовольствием, отдавая всю себя. Некоторое время назад, после очередного такого незаслуженного замечания, Юля даже подумала об увольнении. Но в конце концов, работу можно найти. Правда, так уж сложились обстоятельства, что не получалось тратить время на поиски работы. Очень нужны были деньги. Причем не ей, а мужу. Олег работал менеджером в крупной инвестиционной компании. И хотя отношения их через пару лет после свадьбы стали не самыми лучшими, она все же гордилась супругом, считая, что тот многого добился. Да и подруги завидовали тому, что у Юли такой хороший муж. Представительный, красивый, образованный. Все так и было. Но были и неприятные моменты. Первые ссоры начались после того, как Олег сказал, что не хочет пока иметь детей. «Нужно с этим подождать», — сказал он тогда. А потом выяснилось, что ждать он собирается долго. Потом уже Юля выяснила, что, возможно, Олег и никогда не захочет полную семью. Ну, по крайней мере, с ней. Частенько закрадывались сомнения в его верности. И хотя фактов не было, но росла уверенность, что она не единственная в жизни Олега. Из-за этого и по другим причинам ссоры вспыхивали все чаще. А вот в последнее время муж вдруг стал тихим, ласковым, всячески демонстрируя свою привязанность. Сам же становился он все грустнее, озабоченнее и даже как-то осунулся. На все вопросы отвечал, что ей кажется, что все в порядке, но однажды все же не выдержав признался. «Прости, Юль, подвел я тебя». «Что случилось?» – испугалась она. «Да понимаешь, на работе сделал такую серьезную ошибку. В общем, по моей вине сорвался один крупный контракт». «И что теперь? Уволят?» Немного успокаиваясь, сказала Юля, понимая, что в конце концов увольнение не самое страшное в жизни. Конечно, ее Олег с легкостью найдет новую работу. Он лишь горестно покачал головой. «Если бы. Одним увольнением уже не отделаюсь. Служба безопасности на меня насела. Требует крупную неустойку». «Какую?» – похолодела она. И Олег назвал такую сумму, что ей чуть не стало дурно. Таких денег у них, естественно, не было. «И что делать?» – растерянно спросила Юля. «Если ты не сможешь отдать, тогда что? Неужели в тюрьму посадят?»
Эй, я бы даже и тюрьме, наверное, был рад. Боюсь, что закопают где-нибудь. От тюрьмы-то им толку никакого. Юля схватилась за голову. Ей ни на минуту не пришло в голову усомниться в словах мужа. Но и поверить в то, что он говорил, было как-то трудно. «И что делать?» — со слезами спрашивала она. «Ай, я так боюсь, а. Успокаиваю себя лишь тем, что отдавать этот долг надо не сегодня, не завтра, а некоторое время еще ждут. Может, соберу хоть что-нибудь. Договорюсь как-то частями отдавать или еще что-то». «Да, правильно, поговори с ними. Ну, в конце концов, ты же не на бандитов работаешь. У вас солидная фирма, с криминалом не связана», — успокаивала и себя, и мужа Юля. «Это да, но они ведь могут перепродать мой долг криминалу какому-нибудь, и тогда все, кранты. Легче будет даже самому». И он безнадежно махнул рукой. «Так, Олег, если есть время, мы его потратим на то, чтобы заработать эти деньги. У меня ведь немного отложено. Думала, пригодится в случае чего, но как раз вот и пригодились». Юля уже обдумывала, как можно достать еще необходимую сумму. Жалко, конечно, расставаться с накопленным, но что поделаешь, жизнь мужа дороже. И с этого момента начался период в режиме строгой экономии. Олег говорил, что всю зарплату откладывает на это. Юле денег не давал вообще. Она относилась к этому с пониманием. Свои деньги тоже откладывала, не тратя на себя почти ничего. Не покупала новой одежды, косметики. Питалась практически только гречкой на воде. С облегчением и радостью, подсчитывая каждую отложенную копейку. Их салон иногда еще занимался организацией свадеб и разных торжеств. Юля, разумеется, соглашалась на такую работу, так как за нее получалось немножко больше. И не важно, что иногда приходилось выходить в ночь. Наконец, путем долгих лишений, необходимая сумма была собрана, о чем Юля и сообщила мужу. «Ты у меня молодец», — обрадовался Олег. «Я в тебе не сомневался. Ты у меня все можешь». Юля растаяла от такой похвалы и подумала, что теперь-то все будет хорошо. По дороге на работу она сняла в банке все накопления, а что-то откладывала в тайнике прямо на работе. Придя, еще раз пересчитала сумму и предвкушала, как вечером все выдаст Олегу. Потом они, получив зарплату, со спокойной душой отпразднуют свою победу. Дело было осенью. Погода стояла приотвратная. Резкий ветер то и дело швырял в лицо острые и холодные дождевые капли. Но у нее настроение было замечательное. Она шла домой с радостной вестью и вдруг увидела странную картину. У элитной аптеки прямо на асфальте сидел пожилой мужчина. На бездомного или нищего он был не похож. Видно, что человек аккуратный, ухоженный, одет в испачканный, порванный, но все же дорогой костюм. Правда, без пальто. Ему было плохо. Он держался за сердце и тяжело дышал. Был бледный, почти без сознания. Люди же проходили мимо, брезгливо морщась. И только Юля не смогла. Склонилась над ним и спросила. «Вам плохо? Давайте вызову скорую». «Лекарство», — с трудом прошептал мужчина посиневшими губами. «Вот рецепт. В аптеке есть, но у меня все украли. Бумажник, телефон. Я отдам». Юля, не раздумывая, забежала в аптеку и протянула рецепт. «Дайте, пожалуйста, срочно». Фармацевт взглянула на назначение, а потом с сочувствием на Юлю. «Вы хоть представляете, сколько это стоит?» И назвала такую сумму, что девушке самой поплохело. Цена почти равнялась тому, что лежало у нее в сумочке. «Как это?» «Да, очень дорогое новое лекарство для срочной реанимации. Оно не может стоить дешево», — объяснил фармацевт. У Юли все плыло перед глазами. Ведь деньги нужны были для спасения мужа. А тут
лежит человек, умирает. Не помня себя, она вытащила из сумочки пачку и протянула. Через несколько минут Юля уже сидела рядом с пожилым человеком. Ему на глазах делалось лучше. Краска вернулась на его лицо. Взгляд ожил, дышал он куда ровнее. Юля сама ощутила себя лучше. Скорая помощь приехала, мужчину забрали в больницу. Домой шла на ватных ногах. Что же она наделала? Что теперь скажет Олегу? И как он отреагирует на такое известие? Ведь то, что Юля сделала, выглядело ужасно. Мужа она застала собирающим вещи в дорогой чемодан. Увидев ее, муж радостно бросился к ней. «Ну что, принесла? Давай скорее. Сейчас отвезу их нужным людям, и с завтрашнего дня мы абсолютно свободны». «Прости, Олеж, понимаешь, тут такое произошло ужасное». И девушка, бессильно опустившись на стул, рассказала о том, что произошло по дороге. Лицо Олега медленно вытягивалось, но в глазах все еще светилась надежда на благополучный исход. «Погоди, что ты сказала? Ты отдала все деньги совершенно незнакомому старику? Шутишь, да? Ну скажи, что это просто глупая шутка», — умолял он. «Нет, это правда. Олег, пойми, я не могла». Ее покаянную речь прервала пощечина. Слух разорвал незнакомый, яростный крик. «Идиотка! Сколько я жил с этой слабоумной, а? Знать тебя больше не хочу, дрянь!» И он, схватив ее за шиворот, затолкал в темную кладовку. «Посиди там и подумай о своем поведении». Устав стучать, Юля опустилась на холодный пол. Щека горела. Но еще больнее было осознавать, что муж ее предал. А Олег, то ли для того, чтобы показать, насколько она ему безразлична, то ли просто поняв, что скрывать больше нечего, позвонил по телефону и начал разговаривать громко, откровенно. Тонкая дверь кладовки не стала препятствием для звуков. И Юля прекрасно поняла, что он разговаривал с женщиной. При этом муж продолжал мотаться по квартире, видимо, собирая остатки вещей. Юля слышала не все, но достаточно для того, чтобы понять, в чем дело. «Милая, денег нет. Да это все дрянь моя. Представляешь, что она сделала?» «Что значит хватит? Я же на те деньги рассчитывал. Собираюсь я. Ее запер в чулане. Пусть посидит». «Ай, Карин, ну как тут не расстраиваться?» Дальше Юля слушать не стала. Значит, у Олега кто-то есть. И были еще какие-то планы на ее деньги. Как хорошо, что она потратила их на спасение человека. Иначе бы муж уехал куда-то развлекаться с любовницей. Но не для того она столько мучилась, во всем себе отказывая и каждую копейку откладывая. Так что пусть теперь он поэкономит. Олег же был возмущен ее поступком. И тем, что ему не достались деньги. А ведь он на них так рассчитывал. Никому он не был должен. И никакие бандиты ему не угрожали. Он просто хотел получить деньги от жены, считая, что имеет на это полное право. Ведь он женился на ней, жил с ней, хотя Юля явно недостойна такого хорошего мужа. Случалось, что он изменял и раньше. Но теперь, когда в его жизни появилась Карина, Олег твердо решил развестись. Ну что поделаешь, все люди совершают ошибки. Я тоже ошибся, когда женился на Юльке, думал он. Но теперь в моей жизни настоящая любовь. На всю жизнь. Карина не просто нравилась ему. Эта девушка полностью соответствовала Олегу, даже по всем своим жизненным принципам. Они вместе работали. Девушка была секретарем начальника, Дмитрия Сергеевича. Сперва они сошлись просто на почве взаимной симпатии, но постепенно молодой человек узнал, что Карина, как и он, не прочь обогатиться за чужой счет и тоже не видит в этом особого греха. Вот на этой-то почве они сошлись окончательно. Олег узнал, что девушка придумала схему мошенничества, позволяющую ей
воровать деньги со счетов начальника. И ей в этом нужен помощник. Он оказался идеальной кандидатурой. Беда только в том, что Дмитрий Сергеевич был не настолько глуп и начал кое-что подозревать. Довольно скоро любовники осознали, что, скорее всего, им придется отвечать за свои поступки. И вот тогда-то они решили бежать. Олегу при этом не хотелось упускать возможности получить больше денег. Ну, не зря же он обманывал жену, говоря о том, что он в смертельной опасности. И все бы удалось идеально, если бы она не совершила такую глупость. Неожиданно в дверь требовательно позвонили. Олег, подумав, что это Карина, пришла помочь ему собрать вещи, не спрашивая, открыл дверь. И побледнел. В квартиру решительно вошли суровые мужчины, в которых без труда узнавались сотрудники службы охраны. Следом Дмитрий Сергеевич, живой и абсолютно здоровый. «Не успел», — безнадежно подумал Олег. И Каринка, такая же глупая, как Юля. Не сработало, видимо, ее снадобье. Дело в том, что убежать они решили не просто так. «Не волнуйся, завтра нас уже не будет», — сказала Карина. «А чтобы наверняка успеть, я шефу в кофе кое-какого лекарства подолью. Он, скорее всего, не умрет, но ему точно будет не до денег. И вот, пожалуйста, очень даже до денег». «Что такое?» — забормотал испуганно Олег. «Дмитрий Сергеевич, я не виноват. Вы же знаете, я верой и правдой». Тут Юля, услышавшая, что кто-то пришел, принялась барабанить в дверь кладовки. «Откройте! Олег, открой!» — кричала она. «Это кто там у вас?» — удивленно спросил босс. «Да не обращайте внимания. Похоже, жена случайно захлопнула дверь». Олег, уверенный в том, что Юля точно не имеет ко всему происходящему отношения, открыл дверь и выпустил ее. «Ого! Это вы?» Хором воскликнули они с Дмитрием Сергеевичем. Он узнал спасительницу, а она — спасенного. А вот Олега и его любовницу уже никто не мог спасти. Они давали показания в полиции, беззастенчиво сваливая вину друг на друга. Но совершенно было очевидно, что виноваты были оба. Дмитрий Сергеевич, уже выяснивший, почему ему вдруг стало плохо на улице, проникся к Юле отеческим чувством. «Переезжай в мой дом», — сказал он, — «и не подумай ничего плохого. У меня ни жены, ни детей, а жить в одиночестве не только скучно, но и опасно, учитывая состояние моего здоровья». Юля согласилась не сразу. Трудно было принять такие резкие перемены в жизни. Но Дмитрий Сергеевич, узнав о том, что она флорист, купил для нее небольшое помещение в центре города, где она смогла открыть свой собственный элитный салон цветов. От такого отказаться было сложно. В итоге Юля спустя время стала довольно известной бизнес-леди. Развод с Олегом, находившимся под следствием, она оформила без проблем. У нее была уже новая жизнь. В итоге она согласилась переехать в шикарный дом своего названного отца. Неудобно было отказывать Дмитрию Сергеевичу, который облагодетельствовал ее. Она не зазналась, несмотря на то, что некоторые ей очень сильно завидовали. А бывшая начальница вообще готова была локти кусать после того, как ее работница стала гораздо более успешным конкурентом. Юля позвала бывших коллег работать к себе. Условия в ее салоне были куда более интересные. Дмитрий Сергеевич искренне радовался тому, как хорошо идут дела у девушки, хвалил ее, удивлялся деловой хватке. «Теперь тебе, милая, надо мужа хорошего искать. Ты же молодая еще, красивая, дела ведешь хорошо. Вот бы в личной жизни тебе снова не ошибиться. Один раз доверилась не тому человеку», — периодически говорил он. Юля понимала, это правда, но у нее уже был человек, которого она считала вполне тем. За ней начал ухаживать Михаил,
начальник охраны. Он ей тоже понравился. Но девушка пока не решалась сказать об этом Дмитрию Сергеевичу. У того, оказывается, были на нее другие планы. К нему в гости зачастил компаньон, деловой партнер, и не один. Все время он приходил со своим сыном, Игорем. И этот молодой парень не понравился Юле. Ну, типичный мажор, сынок богатого папаши. А на нее он смотрел с какой-то нехорошей усмешкой. Дмитрий Сергеевич же, каждый раз, проводив гостей, говорил Юле: «Ну, как тебе, Игорек? Неплохой ведь жених, а?» «Ну, не знаю. Как-то вообще об этом не думаю», – растерянно отвечала она. «А вот плохо, что не думаешь. Надо думать о своем будущем. Я же, знаешь, не вечен. С сердцем проблемы серьезные, так что не хотелось бы, чтобы ты одна осталась. А парень-то молодой, симпатичный, из хорошей семьи. Так что ты все-таки подумай. Вот вы вчера с ним о чем разговаривали? Он за тобой пытается ухаживать?» «Да не ухаживает он», – возразила Юля. «И не нравится мне». «Ай, мне кажется, ты не права». Все это Юле не нравилось. А вот Игорю, похоже, мысль о том, чтобы жениться на девушке, была по душе. Так что он просто напрямую спросил: «Ты, наверное, в курсе, что наши предки нас поженить хотят? Как тебе эта мысль?» Юле неудобно было обсуждать такие темы. И она сказала: «Не знаю, мне как-то не очень». «А мне так вполне. А что, ты симпатичная, замужем уже побывала, дело у тебя свое. Я-то как раз не против». «Мне кажется, это не самая лучшая идея», – уже резче ответила Юля, которой совершенно не хотелось, чтобы за нее решали такие жизненно важные вопросы. А Игорь вдруг принялся настойчиво ухаживать. То приглашал куда-нибудь, то дарил какие-то подарочки. Юля даже Мише об этом сказала, упомянув, что совершенно не хочет общаться с этим Игорем. «Ну, если не хочешь, тебя же никто не может заставить», — сказал начальник охраны, который полюбил ее всем сердцем и мечтал стать ее мужем. Хотя он видел, что Дмитрий Сергеевич хочет породниться через нее со своим компаньоном, и переживал, что эта свадьба может состояться. Юля соглашаться и не думала. Но ее покровитель становился все настойчивее. Да и Игорь ухаживал все более решительно, намекая на будущую свадьбу. Юля поняла. Надо просто сказать всем, что не собирается она замуж за Игоря. Ее даже не смущало то, что придется съехать из шикарного дома и отказаться от салона. Ну что поделаешь, жила же она без всего этого, проживет и дальше. Тем более, если рядом будет Миша. Правда, ее беспокоило то, что своим отказом она может расстроить Дмитрия Сергеевича, а у того больное сердце. И в последнее время здоровье его ухудшалось на глазах, а посоветоваться было не с кем. Михаил же очень обижался на ее нерешительность. В один из дней он даже сказал: «Ну, если я тебе не нужен, выходи замуж за своего Игоря». «Да не собираюсь я замуж. Просто боюсь добить Дмитрия Сергеевича. Жалко его». «Себя бы пожалела», — вполне резонно ответил Михаил, которого, видимо, уже всерьез раздражала вся эта ситуация. Юля пыталась его успокоить, но сама нервничала. Она в итоге спросила у Дмитрия Сергеевича, когда тот в очередной раз завел свой разговор: «А что будет, если я не выйду замуж за Игоря?» «Да ничего страшного, в принципе-то», — нахмурился пожилой мужчина. «Заставлять я тебя не стану. Но ты меня очень расстроишь. Да и Игорька. Ну неужели ты не видишь, как он влюблен в тебя?» Игорь действительно вел себя как влюбленный. Все чаще приглашал ее на какие-то вечеринки, которые Юле были не особо интересны. Но все же иногда она принимала приглашение. И вот на одном из таких мероприятий она стала невольной свидетельницей одного очень интересного разговора. Не зная, что девушка их слышит,
один из приятелей насмешливо сказал Игорю: «Ну что, похоже, ты проиграл?» «С чего это? У меня еще 2 дня в запасе», — обиженно ответил Игорь. «Похоже, эта цветочница совершенно к тебе равнодушна. Так что ни о какой свадьбе речи быть не может. Проспорил? Придется тебе покупать для всей компашки билеты на курорт. Держи карман шире. Завтра сообщу дату свадьбы», — зло ответил Игорь. Тем вечером они должны были ужинать дома у Дмитрия Сергеевича. Был приглашен и отец Игоря. Представителям старшего поколения, судя по всему, тоже надоело ждать радостной вести. В итоге Дмитрий Сергеевич прямо спросил: «Ну что, молодежь, все гуляете? Когда свадьба-то?» «Скоро», — спокойно ответила Юля. «Завтра идем подавать заявление с Михаилом». Последовала немая сцена. Первым молчание нарушил Игорь. «Какой Михаил? Ты же собиралась замуж за меня. Юля, опомнись, так дела не делаются». «Ну что ты, Игорек, о чем ты беспокоишься? Не хочешь покупать приятелям билеты? Так я заплачу, если дело только в этом». И она пересказала пожилым бизнесменам услышанный разговор. Игорь был посрамлен. А Дмитрий Сергеевич, проводив гостей, сказал своей названной дочери: «Ты уж прости, Юль, ошибся я. Не думал, что Игорек на такое способен. А Мишка-то, а? Да, ты права, хороший парень. И знаешь, в этом браке я буду уверен. С ним ты точно будешь счастлива». «Конечно», — заверила она. «Мне и самой уже надоело все это. А вы не извиняйтесь. Я же знаю, что вы хотите мне только добра, и ведь благодаря вам я познакомилась с Мишей». Но вскоре состоялась их шикарная свадьба, которую организовал Дмитрий Сергеевич. Ну а Юля, в свою очередь, обрадовала его тем, что вскоре он станет дедушкой. Если история вам понравилась, просьба поддержать меня кнопкой «Палец вверх». А чтобы не пропускать новые интересные рассказы, при подписке нажмите колокольчик. Здоровья вам и всего доброго!